Умер американский рок-музыкант Том Петти, основатель одноименной рок-группы, скончался на 67-м году жизни. В Малибу в США умер известный рок-музыкант Том Петти, фронтмен коллектива Tom Petty and the Heartbreakers. На момент смерти исполнителю было 66 лет, передает CBS News. По информации издания TMZ, музыкант был найден у себя дома без сознания. Врачи установили, что у Петти случилась остановка сердца. Сообщается, что он был доставлен в госпиталь и подключен к системе жизнеобеспечения. Однако позднее якобы было принято решение отключить систему. Кончину музыканта подтвердил менеджер группы Тони Димитриадис. От имени семьи Тома Петти мы с огорчением сообщаем о безвременной кончине нашего отца, мужа, брата, лидера и друга Тома Петти, отметил он в своем Facebook. Ранее корреспондент Нет сообщал, что скончался владелец глянцевых изданий Vogue, GQ и Vanity Fair. По материалам сайта news.com.